Всем привет, это стрим новости не только с Сашей Соловьевым Смекаловым на канале Чтец книг. США объявили награду за поимку сына Бен Ладена. Как сообщают Вести, США объявили награду до $1 миллиона за информацию о Хамзе Бен Ладене, сыне основателя террористической группировки Аль-Каида, запрещена в РФ, Усамы Бен Ладена. Госдеп, как сообщает РИА Новости, выдал широкую зону возможных местонахождения Хамзы. Во-первых, район афгано-пакистанской границы, во-вторых, Иран и, в-третьих, юг Центральной Азии. Мы полагаем, что он будет новым лидером террористов, сообщили в Госдепе. Усама Бен Ладен считается главным организатором терактов 11 сентября 2001 года в Нью-Йорке и в Вашингтоне. В 2011 году его удалось уничтожить в ходе спецоперации.